тебя я вновь влюблен и очарован. Такого не бывает, говоришь, но в каждый мой приезд волшебным новым загадочным мне кажется Париж. Бывает так. Живешь-живешь на свете, идет весна, и словно в первый раз ты чувствуешь, как молод этот ветер. И нов капелле сбывчивый рассказ. Впервые я пишу стихотворение, хотя пишу стихи давным-давно, хоть было много радостных волнений, но помню лишь последнее одно. Бывает так. Ни убыли, ни тления не знает страсть, рождаясь вновь и вновь. Ты первое мое стихотворение и первая бессмертная любовь.